Компания LP Group представляет своего партнера компанию TST Electronics Германия, которая имеет многолетний опыт в сфере разработки и производства систем рекуперации паров. Основным направлением деятельности TST Electronics является разработка нестандартных решений как в области нефтеперерабатывающей промышленности, так и в области обслуживания заправочных станций. Благодаря профессиональному проектированию и использованию высококачественных материалов и компонентов, системы TST отвечают самым высоким стандартам качества и требованиям безопасности. Системы TST характеризуются чрезвычайно высокой эффективностью, длительным сроком службы и коротким периодом окупаемости. Система Varico Vent TSM – это система обратного получения топлива из паров бензина на заправочных станциях. Пары углеводорода медленно растворяются в атмосфере и тем самым представляют опасность для людей и окружающей среды. Благодаря обратному получению испаряемого бензина мы оказываем неоценимую помощь себе и окружающей среде, охраняем природные ресурсы, а также экономим деньги. Принцип действия системы Varico Vent TSM основан на абсорбционной способности мембран. Под абсорбцией поднимается процесс скопления или концентрации жидкости или газа на твердой поверхности. Из-за избыточного давления в стационарном резервуаре воздух, обогащенный топливным паром, поступает в уловитель конденсата. На данном этапе процесса вакуумный насос всасывает паровоздушную смесь и сжимает ее в уловителе конденсата при величине относительного давления около 500-600 микробар. Пары конденсируются преимущественно в жидкое топливо. Оставшийся поток паров вместе с воздухом проходит через мембраны. Мембраны абсорбируют пары топлива словно губка, благодаря чему из системы выходит только чистый воздух. В процессе очистки воздуха под влиянием отрицательного давления с другой стороны мембран происходит процесс десорбции топливных паров. Необходимое отрицательное давление создается с помощью вакуумного насоса. Система предназначена для непрерывной работы. Предельно допустимый уровень выбросов системы составляет 35 граммов углеводородов на кубический метр. Varico Vent TSM признана на рынке как эффективная и надежная система с самым низким предельно допустимым уровнем выбросов. В системе используется эксклюзивный мембранный модуль от компании Borsig и фильтр на основе активированного угля, за счет чего обеспечивается множество преимуществ. Высокая степень чистоты воздуха, возможность использования для рекуперации моторных топлив. Система Varico Vent TSM чрезвычайно конкурентоспособна в части эксплуатационных расходов благодаря износостойким высококачественным комплектующим и конструкциям из нержавеющей стали. Система срабатывает только в случае избыточного давления в резервуаре, то есть работает только тогда, когда необходимо. Система работает в диапазоне низкого давления около 500-600 микробар и во избежание потенциальных опасностей в связи с высоким давлением использует только вакуумные насосы, а не компрессоры. При использовании системы рекуперации паров в атмосферу поступает очищенный воздух. Степень очистки 99%. Компания LP Group летом 2013 года произвела монтаж нескольких систем рекуперации паров Varico Vent TSM на автозаправочных станциях, расположенных в южном регионе России. Компания LP Group совместно с компанией TST Electronics намерены в дальнейшем развивать системы рекуперации с целью минимизации последствий негативного влияния на атмосферу таких летучих органических соединений, как бензин.